восточным деспотом над собственной душой, куражит-то ничтожно мелкий разум. Для издевательства себе объект нашел, сам очень часто оставаясь праздным. Два недруга в одном соединились, дух ищущий и страждущий всечасно. И тело бренное, шедшее из глины, сигает из загона через прясло. Нередко от барьера в страхе развожу двух дуэлянтов, дрызг непримиримых, указывая истово на смертную межу, на всю реальность без обмана грима. Дух восстает на плоть, на телеса, а тленное свои права качает. Куда склонюсь, как оборотень сам, к погибели, к резкому ли началу? С утра до вечера, с заката до утра, мирить пытаясь двух непримиримых, от крови Библии неподдельный страх войдет и расположится так зримо. Про душу часто всуем мы глаголем, ее не видя, подло отрицая, мол, перейти нам жизнь не просто поле, где выглядим отнюдь мы не борцами. О смерти помнить участи бессмертной, что напишу, оставлю в завещание, кто у меня на месте будет первым, когда от берега земной чел отчалит. Душа, держись и планку не принись, уж слишком многое поставлено на карту, ведь без Христа нам в обвинение жизнь, с ее успехами, порой та жизнь на смарку. Не обессудь, служившее мне тело, тебя я мел и в холоде треножил, и вижу многое, в чем славно преуспело, о том свидетельство от обгорелой кожи. 26 сентября 2007 года.